Финиш участников первого, наверное, единичного забега на 800 метров. Первый, второй, третий, четвертый. Я Участники, представители команд всех здесь. Все вот Комаровский, давай, все. ждут рекорда, камеры да, работают. Да, Антон да, на выезде или да, здесь он? Здесь. Есть. А вечером что его? Вечером тренировка будет. А тренировка. что он не присутствует? Он присутствует? Дела. Тренировка вечером. Ну так соревнования посмотри, тренировка. В институте учиться надо. Похож, да. Я вот тогда еще понял. Это сначала подумал, что это юный Антон Комаровский. О, сейчас сами все получим. Конечно. Да. Да, бежали, Первый круг. Еще один остается участником. Судьи работают. Алла Николаевна. Тримайся. Тренер, Сема, Сема, включайся, можешь, Семка, давай. Ну, тут красиво видно так, да. Ну то, что единственное, что через сетку, это поле сейчас для хоккея на траве, поэтому твердый тяжелый мяч, в избежание, попадания спортсменов в свои тренировки. Вот огорожено поле такой сеткой стальной. А так, я еще помню, тут футбольное поле, травяное если так можно его назвать, покрытие было бугристое такое все. А. Сейчас современные технологии такие. И финиш, ничего себе. Вот это заруба. Он перепрыгивает там. Что? Непонятно. Интересно естественно и финиш часть так и высоту бы я еще хотел посмотреть сейчас высоту еще посмотрим